какие-то продукты, То есть луточки. если что-то здесь у нас лишнее, потому что что-то много ну, раз повторилось. А нет, я думаю, что с удовольствием нам будет. все будет. Мы собираем, кстати, еще кусок лоб, нашим, которые сегодня в горячих точках -а -а. служат. В том числе 18 военнослужащих и в Барславе тоже. Вот мы к ним собираемся поехать. Ну, то мы справляемся, мы знаем, где это взять, что мы за это не бежим. И как Юрий Николаевич сказал, то, что по sí. поводу того, что кто сюда приедет нам работать, значит, я, Наруговский Василий, директор службы занятости, значит, я у администратора оставлю всю информацию, которая, ну, во всяком случае, телефонная. То есть, в любое время могут звонить по этим телефонам, ну, я тоже здесь могу ответить, если у кого есть какие-то вопросы, то я здесь, можем провести. А если кто то обращайтесь к нам по телефону. Служба занятости находится в центре города, где центр города, ниже где спорткомплекс, и ниже спорткомплекса тоже такое э, красивое новое здание, написано на державно, служба занятости. Если у кого желание, возвращайтесь что у нас все <съем> Смотрите, девочки, секундочку. По продуктам, как вы говорили, да, то есть я есть тема на сайте, что мы регулируем. Да, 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 мы взяли да, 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 мы с да. Мы с стали сегодня. С вечера, я буду повторяться, по ходу, на каждый день, по каждой комнате, это такая очень важная предложение. Да, и мы взяли две газеты и сайт. Да, да, да. По пляжу, смотрите, чтобы не были привязаны к этому транспорту, сделать проездной билет. И по проездному билету туда можно подъезжать. А туда ходит маршрут? Да. А, как да? А там перейти а там... нужно через... Да? Да. Вот так можно сделать. Очень Потому хорошо. что один хочет в это время ехать, другой не хочет. Правильно? Да, конечно. конечно. Это правильно. Но для того, чтобы или родители тогда уже должны отвечать Ставьтесь. за своих ну, детей. Тоже, ну, конечно, конечно скажем, да. мы да, Единственное, да. а, да, мы можем конечно, детству по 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 присмотреть, вот так, потому что мы уже и летом работали в детских детских лагерях именно на воде, по обучению плавания. Ну, Отличная вода, проверена со станцией, вытянули камыши. Водолаза вытянули, очистили воду, завезли песок, там все покрашено. Волейбольная площадка. Это мы сами, скажем, соберем. А можно уточнить, а за проездные к кому обращаться? Ну, обращаться, наверное, к Вадиму Павловичу. Вот он ставит координаты. Давайте тогда списки, списки. Значит, мы ждем от вас посередине список завтра. Uh -huh. И до конца недели список, это в Дендропарке. До конца недели все желающие на да, этот зоопарк. Поехали. В среду, да? Да, да? В среду. В среду. Это Нет. на звезду. А Пу Скажите, пожалуйста, у меня 10 лет. И чтобы на работу, допустим, я самоврач. Что с массаж, косметология, все То есть я частным образом работала в Луганске, в Кубани. Но и тут тоже. Можем, могу я какой-то говорит, Слышала, есть волна какой-то лайминг. Чтобы у меня 10-летнее не болталось. Можно? это С разной стороны, Потому что там работают доктора. Типа берёт до смерти. Нет, дитя устроит, не ты я, ты дитя. Только лет. Нет, я сама по себе, то есть я частный образ. Да, да, ну, давайте тоже или, ну, узнавать. Кому да, мне можно, можно обратиться как часто? Ну, какого то сядет, девочки уже. здесь лагеря, которые были оздоровительные, пришкольные, они закончились. Ну, да, Все. Две да, да, да. Ну, хорошо. Я две. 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 Юрий Николаевич, собственно, еще вопрос? Мы обращались письменно по поводу двух женщин, которые бабушка и внучка, которые российские граждане. Как ответа пока мы не получили? Как с ними? Вот на данный момент они выехали, потому что платить им уже нечем. Нечем взяли пока в частный дом, они там живут, но люди же тоже, знаете, как будут их держать, сколько они их будут держать. У нас есть два человека, России. Вот там, бабушка с внучкой. Вот, поэтому вот, мы не можем зарегистрироваться здесь этим, Только граждане Украины на вышкодование. Я просто Когда мы писали, ну, письменно мы отправляли в исполком. Я знаю, но ну, это жалоба мы не занимаемся. И протокол, который мы писали, он еще он подписанный, подписан, но он не подписан президентом. Поэтому, ну, понимаете, я... Пока только за счет, за счет всех нас. А как же да так, что получается там в законе прописано, все равно, что иностранцы, а как мы тогда тут находимся, тоже нам течет права? Вы нет, вы граждане не Не знаю. Как, как. Ну вот, а вот, как посоветуйте, как им быть, что им делать? Я вам не. И ты скажи, они дело в том, что какого года? Они дело в том, что она же она, на Украине. Она же на Украине с 2008 года. У нее есть на но она не громадянка Украины. А там написано на решетовании, ну, что она была там, тихо, что она Украины. Пока, я хочу на решетовании, это пытание мы решим сейчас. Два человека? Два человека. Внучка, которая приехала на этот период

кому-то может надо снять там где-нибудь по поводу социальных пособий, детские, пенсионные. Если надо, я даже пришлю сюда сотрудника для оформления, переоформления. Мы все сами отвезем и в соцзахист, и в пенсион. То есть, пожалуйста, спектр услуг все рядышком, тем более работает круглосуточное отделение, не закрывается банкомат и а скажите, пожалуйста, если вот можно пенсия в Дельтабанке, а у вас здесь Дельтабанка нет? Дельтабанка нет. Дельтабанка нет, мы можем сделать Может, здесь на месте переоформление, допустим, переоформим здесь на Приватбанк, все сами возьмем пенсионный, ничего его не надо. А, ну, Примеру, то есть мы в этом плане. По поводу Дельтабанка, ближайшее отделение, это 25 километров от нас. Вот, по поводу также трудоустройства. Есть у меня отделение, есть вакансии, если люди есть с экономическим образованием, мы готовы тоже рассмотреть кандидатов и принять на работу. Также мы трудоустраиваем наших коллег, которые сейчас уже есть, переезжают с Луганска, с Донецка к нам, мы устраиваем наших коллег у нас по системе по Поэтому рады будем помочь. А где это у вас? Куда В Светловодске я оставлю координаты. Ближайшее отделение вот рядышком, буквально через три дома в портале. Ближайшее отделение.